на стекле погодка на не, не наладится на тепло всем доброго ранку все как кажут нормально едем на коп с вадимом по по селухах такой такого момента по скифах пока нету еще хотя можно было и там конечно побродить. но уже не то эффект я кажут пропал уже вау Будем просто по посилухам. Наверное, начнем с той, которую я вчера начал. Она точно гладенькая, перепахана и что-то там находится. Уже это плюсик. Дальше подымемся. бы много там в том регионе пшеницы насажено. В общем, вот, вот такие дела. Мы в зенцах. Пидем сейчас по над Может, чуть-чуть побродим. Холодно, холодно, блин. Я опять в теплой одежде, я знаю, что будет утром холодно. Набрал очень теплый на день. Как жара, Динка дома, хай с клещами борется. Бо Она, блин, такая тяжелая дуже на походы. Как разродиться. Хотя, блин, потом уже будет лето, и мы будем уже в воде. Все, короче, погнали. Водичка потихоньку набирается. Травка поднимается. Камышики скоро зазеленеют. По жизнь вертается в те места под названием водичка. Жабончики будут, головастики. О, оманятился. Пятачок. 88 -го года. Дуже редкий, дуже редкий. Я не знаю, что с ним делать. В общем, тут такие дела. Кому гусі треба м'яско. Пара залітних. А водичка не дуже добавила, схреноваста. Будемо, мабуть, з засуха, будемо тут по озері ходити по сухому. Поле, То же самое, что я вчера подзакончил. Ходим, бродим, что-то есть. что хлопцы, беленькие. <laughs> Блин, ну оно легкое. Значит, это алюминий. Че не? Чем у меня руки такие? А это алюминий. А что ж это такое? Это, наверное, то 50 марок. Не. два пэвго какие? то Кто тут жил вообще? Ее Пэнгла. Два пени, что ли? Алюминий. Здорово. Прикольно. Такая, конечно, еще не Жалко. Вообще, когда забелело, мысли были другие. Совсем другие. Ну ничего. И так все идет. Так. За это время найдено 5 Вот цей советик сверху вообще. А это еще в зенцах 5 копеек, а потом трояк нашел. Закакали. И он 693 ВДИ. Скорее всего, копеечка. Да. Царик первый пошел. Это хорошо. Вот такие дела. Потихоньку Ходим, прям, по, по, кто-то тут ну вот, я хожу прямо на следах и сигналы, вот, тын-дын-дын-дын, кто-то пик пык, 93 пропустить, вообще нереально, такая история, кто-то, наверное, ходы махал сильно, надо меньше шаг делать, меньше, потому что, ну а смысл тогда вообще ходить, можно так бабочек ловить, ну что так, Ой. Плохо, що на полі стекла не знайдеш цілого. Все побите трактором. Я уверен, тут такі цікаві могли бути бутилочки. Да? З надписями. Ну, нема. Нам таке не віддати копарем палівим. Ходим, бродимо, коротше, по знахідкам. Так. Советик. Суветик только его, то есть то его. его. Хотя у колечко на работе. Вот вся фигня меня задала. будет, честно говоря, копаю. И вроде как царик. такой крупненький. Больше, чем двояк. Вот, а значит, что-то другое. Я думаю, или трояк. Фиг его знать. Почистим, узнаем. Ну, такая приличненькая монетка. Хорош. Приятный весик. В общем, кружу на том же домике. Вокруг. Дрын -дрын -дрын. Прям по тех местах, следа по следам хожу, потому что не доверяю я им. Если бы мне попадались на этих следах знахідки, тогда то еще можно было так вокруг ходить следов. А когда по следам ходишь и знаки, и такие, что сели жинка ходила или дитина, маленькие следы. Так что такое, тоже. Может, опыта мало. О. Так, вроде есть сребло, но, на жаль, не целенькое. Такой маленький кресечек задломанный. Трактор украл кусочек. Надо попробовать пошукать. Хотя вряд ли такой маленький. Я думаю, він так и не найдет. Сребло это хорошо, это хорошо. Но можно и побольше, побольше. Ходим, не будем скоро сваливать. уже хатки какие-то фуфловые. Есть просто царские знаки, есть один совет и, мусор. В общем, так по советиках трошки. И вот что типа крестика, но обычного. Очень сильно загнуто. Дома, короче, разигнем. трошки подавимся. Ну, обычный, хуторщинный. Я думаю, разогнешь, и вин сломается. Да вот такая. Опять Скипский поле затянуло нас в это болото. Ни хрена мы не находим пока. Ну, в принципе, почти. По поселухи нифига. Переезжали-переезжали. Вообще галяк. Ноль. Есть дома, есть все нормально. Ну не находок нема. Короче говоря, шарились, шарились. Уже вертаемся назад. Такие знахитки тут. Были. Там пуга, бомбардир огромная. И в конце уже с такой глубины я вообще в шоке. Короче, 10 копеек. Опять белончик у нас. 22 год. 22 год. Советский срибл. Черт где. Очень-очень уже на все кидаемся, потому что, ну, нифига, нормально. Сигналов мало. Выхожу на тут. Мы тут были не первые. Сегодня тут в очередь мы не отстояли. Одни походили, третьи, потом мы зашли по очереди ходим мои видосы действуют люди знают об этих местах, ну ничего, но это нормально нормально все, ходим ну как бы ходим, до угла доходов. все залезли в огороды чужие надо быстро пока нас тут не убили Гарно сьогодні покопали. Заходьте на канал, дивіться, скільки він нагатив, скільки я нагатив. Ну, моє ви побачите, а його у нього на каналі. Щоб не то його не плагіатить. Все, їдемо додому. Задовбались, чесно. Сонце вже сідає. По черми. Нічого сьогодні феєричного, такий тамагавк. І зрістця хтось зробив. Або кол козу прибивати, або хто зна, що воно було. Ну і так, всяка хуторщина. Здесь є молоток такий хороший. Грам 400, напевно, Ну і все. Не дуже і много металу. Бо, блін, такі поселухи, що попадались не дуже. Ну що, жахнем. За покапушки за неділю. За те, щоб в мене борщик вийшов. важкий день. И копаться тяжко, и жрать на неделю готовить. Не люблю я на неделю. Да вот такая. Так, итоги сегодняшних покопыняк. В общем, сегодня, конечно, не вчера. И какой-то эффект, видимо, оно имеет, что вчера хорошо газнул. А сегодня, я кажу, бегали-бегали по тем поселухах. Я не знаю. Но то, что я Вчора бросив, ми її добили, можна сказати, От там більш-менш ще щось я знаходив. А потім почали бігати, ніфіга, І на скіфське поле їздили, і на огороди, і куди ми тільки не їздили. В конце ото на огородах копаю, монетки були. і чувствую, що, ну, по-перше, завжди відчуття, що хтось за вами наблюдає. І відчуваю, що зараз нас погонять. Хотя приходил и фермер вроде этого поля, и разрешил как бы, копать, и даже рассказал, где еще можно покопать. И все равно какая-то тетка вылетела, это мое поле, идите отсюда, что вы копаете. В общем, мы оттуда поехали. И не зря поехали. Если бы не поехали, то Вадим не накопал бы монеток. Вот прям именно, я же скажу четко, на этом поле мне что-то подвезло, а ему на следующем. Блин, просто пошла жара. В общем, у него там вроде как его личный рекорд по монетам, по количеству царских. Так что заходит и дивиться. Вот. И рассказываю, что сегодня я нашел. Ну, нахитки не фонтан, но есть. Есть. Я считаю, не, не зря. В общем, это свинец, это шмурть. Тут всякие такие детальки, непонятно, что оно, откуда и куда. Но ну, дуже часто такие вот, вот, детальки постоянно попадаются, эти кусочки чего-то. Чего я не знаю. Вот это вот шайба зелена. Призелена. Так, начнем, наверное, с крупнячка. С крупнячка. В общем, вот такая какая-то фигня. Не знаю, шиферный гвоздь, чи кто это. Ось, обычный шиферный, да? А это ремонтный шиферный гвоздь. Не знаю, короче, что там такое. В общем, такие какие-то пластинки. Осколок от снаряда с от всей войны Там они что-то часто находятся, именно на том поле. Так, потом из крупненького, может быть, покажу сразу вот таке Я думаю, что это пряга была. Наверное, стара. Яка именно? Кто знает. Камушек такой прикольный. Все, искал дырочку, чтобы типа бусинка. Ну, нифига, нема дырочки. Потом вот такая люлька у нас Керамичная. с вызыруночками, такими листячками. Это на скифском поле, я не знаю. Может даже их, я фиг, я, какие трубки у них были, я не знаю. По-любому, наверное, гли, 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 гли Ну, вот так, вот. поломана, конечно, ну, прикольно. Так, и далее, мабуть, перейдем на макро. Не, сейчас посчитаем по монетам у нас. Значит, у нас 5 цариков. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 советских с половиной и плюс с рибла. Вот. Потом 13, а все 14. Ну, короче говоря, много советских. По-моему, Немчура и Шойс Заморский. Шойс Заморский. Так, переходим в макро. Так, начнем. Пугичка. Пугичка вот такая велика тут бомбарда, или как он, бомбардир, короче, я не знаю, кто там это. Ну, вот такая. Что-то железом било, какая-то она, че внутри железная, че не пойму. Оно видно, ржа и ржа какая-то. Там, на скифском поле. Потом вот такая какая штука на скифском поле. Что-то оно расплескано, зеленое, зелено Что оно было, кто знает. Может, отвертка скифская, я не знаю. Короче, пугички. Вот такие. Вот такая какая-то. Чи лев тут, чи кто тут. Не понял Да, ль... львы. Вот такая пугичка. Всякая мелочевка. Так, пройдемся по советикам. Копейка. Какого-то года. Две копейки. Или 30 какой-то. Ну, короче, тоже какого-то года. Тут тоже монетка Какого-то года. Какого-то номинала. Убитые монеты, честно. Сильно убитые. Здесь копеек 46. Так. 2 копейки тоже какого-то года. Тут 2 копейки прекрасные. 36. 10 копеек щитовик. 34, да? А 34-й, хлопцы, редкий. Блин, плохо, что она ушатана. Это Рарик. Рарик. Так, 15 копеек 80-й. 15 копеек 45-й. Так, вот такая шляпа медная. А, это не монета, извиняюсь. 3 копейки тоже неизвестного года. Пяточки. 31-й пятачок. 26-й пятачок. А ну и 88 пятачок. Так, и вот такая монетка. Кто что хотел робить, может колечко, может нет, не знаю, рубали зубильцем видно. Так игралось. Так, далее по монеткам. По монеткам у нас вот такая вот, ну я думаю это фенинги. Может 2, может 10 фихов. Вот такие ушатаны. Это цинковые деньги. Ой, какой же индейец его придумал. Так, короче. так, и вот вся монетка Очень напрягла с утра Такой прям вылетает Размерная она полтинника Белая, хопа такой, думаю, всю камеру врубаю Думаю, ну все, коп удался Вдруг, там может рубль Может полтинник, а воно оно легкое Гивно 41 -го года, что-то тоже, видать Немчура тут на, натянуло Видать, в этих хатках сидели немчура Там хаты, непонятно, и царские Наверное, и советского периода перемешаны. Так, давайте по крестиках. Вот такой кусочек крестика. Далее вот такой скрюченный крестик. Ну, тоже цикавый. Что здесь тут написано? Тут во... Кре. Хрен. Хрен его знает, не знаю. Полностью. Тут во... Ну, в общем, такая крестик. Прикольно. Так, вот такие малепуська, ну, поломанный, жаль. 84-я проба Е. Такий маленький. С эмалями, да, чешу? Да, белая эмаль. Был гарный при жизни. Так, и белончик у нас. 22-й год. Еле нашел, блин, я напихал там в одно место, блин, знаки, так, и потом тики дома их нашел. Так, это все у нас по советах. Теперь по царям. Пять царей. Итак, у нас 1, 2, 1899. Потом денежка 35, кажется. Копейка 1887, кажется. Далее, вот это у нас кто? Фихев. Может... Трешка, может. Ну, пятерек, пятерик, вряд ли, пятак. Ну, может и пятак, я не знаю, честно. Они такие были маленькие в последнее время. Так, и денежка. Деньга, вернее, денежка. Деньга, 1735. Очень зеленая, очень прикольная. Фигово, что эта пать, она как-то так, блин, стирается быстро. Неустойчиво. И потом, что и че всю сдирать, да? До конца, че оставлять с пятнами фиг. В общем, тут такой коп воскресный. Сегодня еще чи вербное воскресенье, чи что -то. Короче, меня вербой там по спине, что-то обряды какие-то. Ну, в общем, интересно, цикал. Такая вот фигня. Все, короче. Всем до зустречи. На следующей неделе, не знаю, если будет тепленько, тепленько, будем нырять. Если будет холодно, еще, будем копать в поле. Ну, десь будем по-любому лазить. Всем до зустрічі. Ох, и трубка мне нравится. Надо попыливать, да? И будет почти трубочка. Все. Пока.